После неудачной покатушки стали скрипеть тормоза. Сейчас исправим. Сначала откручиваем тормозной калипер. Это делается при помощи вот этих двух болтов. Также изначально запоминаем расположение шайб. Притираем тормозную систему. Берем растворитель или бензин И протираем им тормозной диск. Переходим уже к калиперу. Чтобы снять колодки из калипера, нам нужно отогнуть вот эту шпильку. Делается это при помощи обычных кусачек. Мы отогнули шпильку, и дальше она просто снимается, и за ней уже идут сами колодки. Первым делом протираем их спиртосодержащим раствором. Столько грязи у нас получилось с одной колодки. Дальше нам нужно прогреть колодки. Делается это при помощи газовой горелки или плиты. После этого выбираем нагар при помощи шпорки. Ставим колодки на калипер в обратном порядке. Протираем диск. Настраиваем тормоз. И да, сразу тормоз хорошо тормозить не будет. Ему нужно притереться пару дней.